чтобы они что-то выучивали, чтобы они различали цвета, чтобы они различали размеры. Можно включать в это какие-то стихи, песни, загадки, иностранный язык. И чем больше этих дополнительных элементов вы будете включать, тем будет интереснее. Конечно, загвоздка в том, что если группа постоянно конвертируется, это делать очень сложно. Это очень сложно, но по чуть-чуть хотя бы каждого элемента включите, чтобы они там формы различали, цвета, размеры, чтобы вы задавали вопросы, или давайте посчитаем, что вот это будет тогда хорошо полезно, это будет очень разнообразно. А если на да, например, три года, а да, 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 вот э, приход я а первый, первый, первый раз, мы не по факту до трех лет не занимались, там достаточно такой важный период. Когда там, мы... Ну, все с нуля. Да, мы ну, делаем регрессию, начинаем с нуля. Начинаем с того, что ребенок завязан на родителе, мы не очень. Когда бы ребенок начали, мы начинаем все с нуля. Конечно. Еще один вопрос. Вы говорили, что там раз, два, три, там нырнули ниже, ниже. Это в одно занятие или в первый раз не, вот так вот, ну, в одно. следующий раз еще чуть-чуть, да. вот конечно, так вот. Да. Но бывают дети, которые сразу на это идут. И тогда можно, но лучше не переживать. После них всегда нужно оставлять оставлять запас радости. Вот, я часто говорю, есть такой в Советском Союзе, в технике был запас прочности, и советскую технику делали с запасом прочности 10. То есть, если это было мусорное ведро, то это было мусорное ведро. Это не вот эти пластмасски, которые сейчас продаются. Нифига, это было, блин, чугунное мусорное ведро, запас прочности 10. Да, это был огромный такой лифт, гигантский там паровоз. Чайник, это был чайник, понимаете, чем убить можно Да, Запас прочности 10. И в Советском Союзе этим очень гордились. Мы говорили, у нас 10-кратный запас прочности. У ребенка надо оставлять 10-кратный запас радости. Мы видим, что ребенок радуется, он хочет, ну и все, и на этом заканчивается. А ребенка вот старше очень задерживает дыхание. Точно есть да. так же, как маленькая. Да, вот Скажу. это вот будет вот уже ускоривать. Но Да, Вот про старших детей у вас были вопросы. Там есть ну, еще несколько основных вещей. Когда дети старше приходят, не имея опыта предыдущего, да, да. первое, что очень может обращать на и он, он, он легкий.

<сёкзак> а мы с не видели. то <сёк> не снег, <станет>. это насчет задержки <сёк> дыхания. Мы учимся выдыхать воздух, то есть дышать воздух. И все те которые связаны с стопой, они не всегда делают снизу задержки. Вообще <осъединение> кто форму и выбирает. Конечно, на конечно, на да. На... <съете> <съете> Если мы хотим уже такого ребенка поставить, то что можем сделать? Потому что я в форме красы. Я их подвешивал вот так за ручки на, на этот бортик и говорил сначала дышим, как дышим, да? Потом в какой-то момент делаем вдох, Отпускаем ручки, они падают и на дно, отталкиваются, выталкиваются. Да, Запрыгнули. Отпустили. Да, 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 да. Ну, то есть, как бы, они подпрыгивают. Да. Отпустились. На дно. Или держатся за лесенку и, просто голову опускают. Или за макарон держатся. Он Наташка это сегодня делает. Держится за макарон и делает. Вот так. И выгоняйте мячик. Да, у меня сегодня не было, потому что детей много, мячиков не хватило. Но обычно я даю каждому мячик, и он должен его воздухом дадуть до бортика. но соответственно, вот и тут. То сегодня мячик очень хорошо еще um, развивает эту штуку, uh, например, перебрасывание, перебрасывание мячиков. Когда мы даем uh, детям мячик в паре. И вот они, например, делают вот так. бросок, а -а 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 -а. бросок и дальше. Идут под воду. Ага. Когда я бросил мяч, uh, меня же бросила обратная реакция. И я иду туда и делаю. Я... И выплываю, готовые его ловить. Вот. То есть это тоже очень классная техника, это игровая техника. Ну, самое первое – это отобрать детеныша от родителя, посадить его на средств. с трех лет. Вот это отобрать от родителя с трех лет. Это тяжелее, чем с нуля. А, посадить на плав плавсредство какое-то, получить в воду и опускать голову в воду. Если он отпускает голову в воду – все, считайте, что он уплывет. Еще одно. Давайте начнем с рождения, да? Как часто надо заниматься с ребенком актеином? То есть ну, Конкретно с А, все. А с трех лет хорошо. С трех месяцев. С трех месяцев. Два раза в неделю. Два раза вот, минимально. в неделю. Да? Два раза в неделю. Два раза Достаточно. Два-три раза. Лучше просто перебор. Вопрос сказать, что делать с детками, которые уже очень хорошо плавают, являют а-ля Ника и там. Им уже пора давать технику, но им ну, их надо замыкать. Для, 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 для. Хорошо, есть другие дети, которые хорошо, уже доходят до их до уровня. Объединять вот. группу, давать вот, лидерство, изменять yeah. лидерство. Ну, блин, придумываешь. А, знаешь, что можно? Можно монетки прятать в маленькие рамочки. В какой-то есть монетка, в какой-то нет. Можно в сокровищ играть да. Разные монетки. там надо Ну, вот, Еще нет. Пускай они утвердятся в самостоятельности рано отдавать, надо таких детей еще то подготовить, потому что они сами могут сами могут чтобы <cuadricion> <могут>, эти дети физиологически, поэтому надо отдавать задания все более сложные, помогать друг на друга, например Ника и Илья сегодня занимаются позицией. Вот и очень важно еще. Давай сколько угодно раз. сделать такую лесенку ответственности. Например, можно попросить, чтобы Ника конкретно учила плавать вот эту девочку или этого мальчика. Пробуй. Пробуй. Значит, если надо находить одного, у которого это получается, и тогда другие за этим пойдут. Да, то старшим деткам тоже можно передавать часть своей работы на старших детей, если они готовы. Это очень важно. Да на парк, и будут с биноклями смотреть, ничего делать не Мы спасатели. Структура урока выполнили, что еще раз повторяем структуру. Приветствие. Приветствие. Контакт. Разминка. Потом различные технологии, игровые там или не игровые, обучающие, технологические. Главное, чтобы менялись темпорицы. Потом завершение, общий ритуал прощания. И часто после этого мы еще что-то, когда уже выходим из бассейна, мы что-то спрашиваем у родителей, что-то говорим им. Да? Может быть, какие-то наши советы, может, на пустыне. Здесь у нас в основном женщины. Самое чудесное, у тебя очень красиво открывается рот. Вот, вот. Такая форма, знаешь, такая, как вишенка просто, очень красиво. Всегда найдем за что похвалить ребенка, да? Очень красиво. А сейчас... Отлично. А теперь треугольник, давай такой. А вот так, можно? Молодец. А теперь у тебя как апельсинка. То есть похвалили ребенка за что угодно, за то, что он красиво открывает рот, как пишет, когда плачет. Вот. Родители найдете а за что похвалить. Вы э, инструкторы женщины, в основном ходят мамы здесь. Поэтому душ, раздевалка, джакузи. Вот здесь очень правильно, если вы что-то говорите. Родителям как-то с ними общаетесь. То, да. а, я да. а, что делать, если родители а, притягивают на столбой? Если родитель перетягивает на себя внимание, давайте ему ответственность. На следующее занятие вы ну, делаете, например. У вас так хорошо получается, следующее занятие, вы подготовите нам вот такую-то игру. Почему Почему? Они, наверное, считают это издевательством. Ну вот да, типа там. Ну, про кто это, да? Ну, можно иначе это подавать. Ну, это зависит, конечно, от моей подачи. Я просто, ну, нет. честно попрошу. Нет. Да, И, конечно, вы говорите, что... Да, конечно, я тренер, но я же не всемогущий. Вот я, я вижу, что у вас это получается лучше, чем у меня. У меня нет таких амбиций, что типа я буду лучше всех. Давайте, вот я вижу, что у вас это хорошо получилось. А, например, я не, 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 так хорошо пою, как вы. Давайте вы будете петь вот эту песенку. Ну правда, я блин фальшивый, у меня не такой голос, а вы очень классно это делаете. Вот я бы вообще давал побольше, если родители стабильно ходят, я бы побольше давал Вот, а мы или вам можно, чтобы она показывала детям там, как нырять от бортика, ну вот у нее. Да. Она ныряет, а занятия не, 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 хочет никогда включать. Mm -hmm. mm -hmm. София, я не помню как софия. зовут маму, она, она какая-то тоже спортсменка, пловчиха, и она очень классно, во-первых, занимается все время, вот некоторые мамы там раньше плавали, это четко целый час, был час целый час она вот. И она очень много плавала с ребенком вот здесь вот на плечах. Очень много. И я постоянно говорю, вот смотрите, вот не помню, как сказать, не знаю, Марта, например, да? Вот смотрите, как Марта чудесно плавает со а своим ребенком. Посмотрите, учитесь у нее. Одна мама классно ныряет, всегда может говорить, посмотрите, как она ныряет, посмотрите, что она делает. Вы, если не понимаете, как, и я вам не могу объяснить, спросите у нее, как она это делает. Поэтому всегда используйте, поддерживайте родителей, говорите им, что у них хорошо получается, они будут с вами сотрудничать. А вы да. еще обещали, кстати, рассказать о технике вот этой, как учебка э, там, с нырями. Mm -hmm. а, ну, Я в принципе, рассказала. То есть, первое, это будет очки, второе, это от родителя, то есть который уже более-менее поддеревенчивается. И третье – это мотивация, то есть что-то под водой. Монеты, сокровища, рыбки, все, что тонет, все, что под водой. И первый этап – это когда ребенок опускает голову в воду и видит, что там есть пространство, что там ну, не смерть, не тонет. Второе – это уже распластывание ребенка по воде. И если он уже так сделал, фактически он поплыл. Тут остается махать руками и поднимать голову для вдоха. Все. это как бы плавучесть, да? Ныряние это уже следующее после плавучести. А, ну, там есть специфическая техника заныра. Да. Именно вот что, как нырнуть. Да? Для этого ребенок должен распластаться на любой ну, вот человек, на воде. Потом делается мощный грибок вниз, и в этот грибок опускается голова. И вы головой идете прямо в пол. То есть не, делать, не туда не то руки туда, голова туда, а именно вниз, именно туда. Тогда у вас получится, и все тело стоит. Тогда у вас получится самое эффективное и самое хороший. Если говорить о детей, как я это делала, здесь чудесная лесенка. Дети брали за лесенку, вытягивали тело. Мы делали вдох, и на выдохе мы шли по лесенке вниз отбора. Настолько, насколько могли, как мы лазили наверх. То есть это достаточно безопасно для детей. И они понимают, что надо делать. Мы первые разы учились стрелять возле лесенки собирать. Но это какие возрасты? Как, а, а, какие годы. Годы, да. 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 Как Ника научилась это делать? Ой. Да. Ой. Вот так. Ой. Бортик. И сначала сидя на бортике, как сегодня они прыгали, сидя, а потом стоя. Вот Ника стоит на бортике. Я говорю, Ника, раз, два, три. Страховка готова. Она вот здесь ну, насушала все время. То на подоконник залезет, то ли еще что-то. Я ее просил говорить мне, спрашивать мне, страховка готова. Я ставил руки, говорю, готова. Говорю, прыгай. И она прыгала. Я ее ловил. То же самое мы перенесли в бассейн, она стоит на бортике. Страховка готова, готова, прыгай руки здесь, она прыгает мне на руки, естественно, я дептирую ее так, что она погружается в воду, потом она прыгает больше, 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 потом она ныряет, и я ее подхватываю под водой, достаю, а потом ее не подхватываю, она сама выплывает, понятно, когда она сама выплывает, она начинает делать эти движения, вот и все, в следующий раз она во мне вообще не нуждается, например, я где-нибудь там нахожусь, вообще рядом с бассейном, Ника, бултых в воду, и на, на руки. Я говорю, спокойно ребенок не утонет, ребенок умеет, она прыгает в воду, начинает выгребать, выгребает, доплывает до чего-то, до лестницы, до бортика, и все, вот так она и научилась. Ну, то есть три способа, да? И с да. помощью Бас. лестницы, бортика и с воды, но с воды тяжелее всего. И, кстати, заныривает девчонка, то есть она не использует руки, то есть... Дельфиня а, такая повадка тела позволяет ему ну, тоже покрутиться. потому а что камень <чёт> Да, она всегда у него тут дает. Да, да, то есть она просто <разочарована> вот Что интересно, когда мы снимали подводные акты, дети после трех лет, которые до трех никакой техники плавали не занимались, они автоматически осваивают правильную технику. Они ногами делают шапку, они руками например, в сентябре у нас был в прошлый лагерь для детей на Мы у нас не но и у нас была тема достать камень с дна. И после этого они приехали в Львов, и просто вот и Илюша и Давид, по-моему, просто стали под дно То есть у них появился опыт, что это можно доставать до дна, и они реально стали пробовать весь то есть вот эти капушки, хотя там нитка была, у них такая классная нить. Я очень хочу сказать, что маленькие детки, вот, допустим, вот Катя, ей же да? И вот сегодня ныряя из бассейна, это ныряла, я отпускала руки, она уходила как воду, она сама выплывала наверх. То есть они уходят с они стремятся сами выплыть, и больше того, выплыть, да, и выплывают вверх. не Здесь не в этом дело, она просто двигается. Ну, возможно, она просто двигается. Поскольку у нее задержка на вдохе, у нее положительная плавучесть, значит она вдыхает. Если бы она полностью выдохнула и начала гристи, она бы стала погружаться. Станова? Стала бы погружаться, да. ну, Кроме того, мы же тоже показываем детям, что им надо высохнуть носик. Чтобы можно носик. Mm -hmm. да. И теперь, смотрите, есть еще вот эта совершенно а, здесь, на нашей территории, неосвоенная технология. А, который называется контактная импровизация в воде. Как по мне, это блестящая технологии. как по мне, ничего лучше, чем нельзя придумать было. Это когда ребенок придерживается где-то за меня, и мы с ним вместе начинаем в воде какую-то свободную вот такую вот движуху, где-то вот, вот так, вот так вот. Мы погружаемся, мы ну, попробуем это, я покажу это вам, чтобы вы это поняли. И тогда теряется вообще разница между Воздухом и водой Я начинаю находиться в какой-то Таинственной среде В которой есть вода воздух одновременно Потому что, Когда я ухожу под воду И выдыхаю, есть пузырьки И через небольшое время Такое измененное сознание Что ну, я как будто бы Нахожусь в каком-то В раю, в каком-то свету Мне вообще не надо даже думать интеллект выключается Включается телесный интеллект В какой-то момент носик раз вышел на поверхность и он, и я сам сделал вдох. Я больше этого не замечаю. Включается во мне тоже то самое состояние, которое есть у таких детей. Я попадаю в это состояние сознания, когда я занимаюсь с детьми контактной импровизацией. Я попадаю в их интеллект, в их состояние. И в этом состоянии мы, конечно, можем просто наслаждаться водой, танцевать, контакт, радоваться этому контакту, наслаждаться и ребенок, мне кажется, может быстрее, научится плавать и по крайней мере, потеряет страх. Так, основные технологии мы с вами прояснили, да? А, теперь изюминки да. и авторство. Да. У каждого педагога есть свои изюминки. Кто-то хорошо поет, да. кто-то да. хорошо ритмично да. двигается, двигается. Кто-то владеет командным мышлением и умением организовать команду. Вперед! Кто-то классно делает соревнования. Давайте. Кто-то очень ориентирован на воду, как на источник блаженства. Великолепно. Кто-то ориентирован на м, личность, на человека, на человеческий фактор. Кому-то очень важно, что за человек пришел, какое у него настроение и так далее. Вперед. Кто-то очень много внимания уделяет контакту с ребенком, правильной его поддержке, взаимодействию. Давайте. Кто-то много внимания уделяет реквизиту, игрушкам. Кто-то играм. Итак, найдите свою изюминку. Проверьте, чтобы урок состоял из разных таких интересных, классных, ярких моментов. Дайте сначала одну свою изюминку, а потом доведите их количество хотя бы до семи. Итак, семь изюминок за урок. Хорошо? Если в уроке есть семь изюминок, этот урок точно состоялся. Тренируйте каждую изюминку отдельно. Не надо спешить. Например, вы поете 10 песен, урок или, там 5 песен, одна пускай будет изюминкой ну пускай это будет ваш хит да? вот. потом у вас есть например хит который называется например прыжки с бортиком. это классно делаете пусть это будет э очередная ваша изюминка пускай будет что-то например, что вы делаете все вместе пускай там будет какая-то изюминка то есть ну, найдите, найдите это и пользуйтесь этим Ваше поведение как инструктора должно быть еще и немножечко актерским, еще и немножечко элемент шоу оно должно содержать. Да? Если вы, например, смотрите телевизор, то там бывают какие-то программы, и в этих программах есть ведущие, и у этих ведущих явно есть какие-то фишки. То ли он что-то говорит классно, то ли он что-то делает. У любого актера есть какая-то фишка.